Приветствую всех участников форума, уважаемые интернет-зрители, здравствуйте. Буквально пару комментариев по поводу того, что я сейчас только что услышал. Значит, действительно, я работаю в школе не так давно, руководителем отдела дополнительного образования. Это школа номер 12 Василеостровского района Санкт-Петербурга. И то, с чем я напрямую сталкиваюсь, я понимаю, что действительно педагоги нуждаются в полноценной поддержке всесторонней, потому что педагоги часто работают, учителя, на пределе своих возможностей. Работа с детьми – это очень, так скажем, энергоемкий процесс. И когда человек работает на пределе своих возможностей, идти навстречу каким-то новым, значит, и вообще в целом инновациям часто бывает очень сложно. Вообще все новое часто воспринимается с трудом большинством людей. А тут еще, когда работаешь на пределе возможностей, воспринимаются все эти вещи на уровне того, что ну зачем меня еще загружают чем-то там, я и так работаю как бы по максимуму. То есть это воспринимается педагогом зачастую не как его поддержка, не то, как его поддерживают, предлагают какие-то технологии для его развития и усовершенствования процесса работы, а воспринимается как какая-то проблема, которую еще, значит, ему надо осваивать, и это не так просто для него. Поэтому, мне кажется, важно разработать механизмы вот этого преподнесения для педагога как инструмента, который будет исключительно помогать и облегчать ему работу. И вот эти мотивационные точки нужно в первую очередь обозначать на любых курсах, в том числе, если речь идет о повышении квалификации. Значит, я представляю проект «Детское развивающее телевидение». Оно базируется в школе номер 12. Оно отличается от обычного школьного телевидения тем, что школьное телевидение обычно транслируется непосредственно для аудитории самой школы, для педагогов, родителей, учеников, которые в этой школе. Но у нас задумано создать телевидение на базе школы, но с федеральным охватом. И это как раз канал дополнительного образования детей. То есть если мы посмотрим сейчас, так скажем, на медийный рынок вот в обычных традиционных СМИ, то там есть, конечно же, каналы для детей, но они в основном носят развлекательный характер. Там 80% развлекательных передач и, может быть, 20% плюс-минус, в зависимости от канала, есть какие-то развивашки. Вот. Мы хотим создать целенаправленно канал именно дополнительного образования детей, 70% передач которого будут в помощь как раз-таки педагогам, потому что значит, педагоги сталкиваются, опять же, с этой проблемой и трудной ситуацией. Не только педагоги, и родители в том числе. Пока ребенок находится в школе, он вроде бы находится в контролируемом пространстве. Образовательно-воспитательный процесс происходит, он отлажен. Но если раньше все было нормально, теперь у ребенка есть выход в другой мир, виртуальный, гаджет, который находится рядом с ним. И даже находясь в школе, ребенок открывает свой гаджет и может нырнуть в этот виртуальный интернет-мир и напороться на такой контент, неконтролируемый контент, ни преподавателями, ни родителями, который повредит его психику, который, значит, может привести, если он там более старшего возраста, его за решетку или его родителей за решетку. Это могут быть какие-то экстремистские материалы, которые часто попадаются в интернет. И у педагога нету выверенного пакета, цифрового пакета, который находится в этом интернете, который будет ему в поддержку, когда он знает, что есть определенный контент, куда он может ребенка отправить и быть спокойным за этого ребенка. Что мы будем понимать, что ребенок получит и образование, и будет развиваться, и, значит, он будет получать этот безопасный контент. Вот задача детского развивающего телевидения – создать масштабный цифровой контент, который будет поддержкой для родителей и педагогов, которые смогут отправить ребенка в интернет и быть за него спокойны. И вот этот цифровой масштабный контент, который нам нужно создать, предполагается делать в сетевом сотрудничестве. То есть вот сейчас мы, конечно, базируемся, значит, в школе номер 12. Там создается сейчас студия, оборудуется, мы проходим первый этап. То есть канал будет проходить через 3 этапа развития. Сейчас первый этап
этап формирования. Он продлится до 4 ноября, значит, этого года. И на этом этапе мы открыты к поиску партнеров разных существующих медийных центров, образовательных центров, разных организаций, которые также включатся в создание вот этого контента, который будет централизован, и через этот канал, который планируется вывести на федеральный уровень, по 3 направлениям будет реализовываться. Значит, обозначу, какие направления вывода этого цифрового контента. Значит, первое направление – это социальные сети. То есть мы хотим, конечно же, так как ребенок уходит в социальные сети, сделать полномасштабную трансляцию в социальных сетях при поддержке социальных сетей. Значит, сейчас не буду говорить, называть конкретно какие это социальные сети. Мы ведем переговоры. Одна из социальных сетей уже подтвердила, значит, свое включение в данный проект, и они предоставят широкий охват при поддержке этой социальной сети данного контента. Второе направление, куда хотелось бы этот контент предлагать. Второе направление – это такая большая корпоративная сеть существующих школ в России. Соответственно, у тех школ, у которых есть инфраструктура, смогут транслировать этот канал «Детское развивающее телевидение» не только в своих группах ВКонтакте, например, но и на, значит, телевидении, которое есть у этой школы. Конечно, не у всех школ есть данная инфраструктура, но есть определенное количество школ, у которых есть телевидение. Это же касается не только школ, но и других учреждений дополнительного образования, ДК, дворцов различных, которые связаны с дополнительным образованием детей. Ну и, наконец, третье направление вещания – это обычное эфирное телевидение, к которому мы привыкли, это телеканал, вот где мы вот дома приходим, включаем телевизор, и, соответственно, обычное эфирное вещание. Соответственно, смысл всего этого, и, в общем-то, можно говорить о том, что это актуально для нас, потому что вот президент, кстати, недавно на своем выступлении тоже сказал о том, что надо наводить порядок в интернете. Владимир Владимирович об этом указал. И, в общем-то, это будущее. В интернете будет потихонечку наводиться порядок. В этом виртуальном мире, в физическом мире он наведен, а вот в виртуальном мире вот только-только сейчас как будто начали об этом размышлять. Поэтому в виртуальном мире будет наводиться порядок, а этот порядок образуется по нескольким направлениям. Помимо фильтров, которые будут отсекать какой-то контент, нужно, соответственно, предлагать существующую образовательную систему. Вот как у нас есть, ребенок ушел в школу, также в интернете должен быть пакет «Цифровая школа», «Цифровой образовательный досуг» там и так далее. То есть вот эти пакеты широкого вещания должны быть. Поэтому вот детское развивающее телевидение – это такой инструмент по реализации вот этой задачи. Поэтому обращаюсь ко всем коллегам и участникам форума. Если данная идея вас заинтересовала, пожалуйста, включайтесь в этот проект. Мы действительно, нам важно помогать и поддерживать и родителей, и педагогов, и всех, кто работает в воспитательно-образовательном процессе. Спасибо. Спасибо, Владимир Леонидович. Да, но здесь ведь тогда пойдет вопрос, Владимир Леонидович, пойдет вопрос о доверии. Кому должен и будет доверять тот ребенок, который все это будет переваривать через свой мозг, понимаете? Здесь же речь о доверии. И если в классической системе формируется доверие, и это доверие в руках педагога и учителя, то здесь как бы априори, да, ребенок приходит в студию или на урок, он понимает, что перед ним учитель, и все, и здесь как бы доверие уже установилось. То в вашей ситуации, в вашем случае есть огромное количество информации, есть огромное количество контента. Кому доверять, чему доверять. И сегодня, мне кажется, этот вопрос о формировании, я не говорю о доверии, я говорю о процессе формирования, педагогической составляющей. Да? То есть мы с дошкольного, там, не знаю, ребенок попадает в систему образовательную, мы уже начинаем формировать у него доверие. Как это сделать? Борис Вальдемарович, вот это принципиальный вопрос. Действительно, я думаю, что любой человек, у которого есть ребенок, да и, в общем, даже если нет детей, это становится понятно, что почему ребенок будет смотреть какой-то созданный специальный контент, а не будет смотреть то, что вот все остальное, что ему предлагается. Особенно, если это не носит развивающий характер и не надо прилагать к этому каких-то внутренних усилий, чтобы что-то усвоить. Это принципиальный вопрос. То есть контент должен быть создан таким образом, не морализаторским, не каким-то вот, значит, формализованным, чтобы он нравился ребенку. Так, чтобы он
мог создать реальную конкуренцию тому всему, что сейчас происходит в интернете. То есть все современные создания этих роликов с точки зрения динамики, воздействия, восприятия, все это должно учитываться при создании этого контента, психологии ребенка. Также, так как этот инструмент должен стать инструментом поддержки педагогов, преподавателей, всех, кто находится в образовательном процессе, то предполагается, что если у учителя есть авторитет по отношению к своим детям, уже реальный, физический, как говорится, когда он работает в физическом классе, в реальном взаимодействии, то если мы создаем инструмент поддержки для педагога, то педагог уже может, используя свой авторитет, предложить детям, своим ученикам или тем, кто у него обучается или ходит на кружки, предложить использовать данный контент, в котором он сам уверен. А чтобы был педагог уверен, надо создать этот качественный контент и рекомендовать с точки зрения государственных структур. Как вариант, но здесь я вот всякие варианты прокручиваю. Я думаю, в качестве совета, может быть, одного из, может, у коллег появятся советы, да, воспользоваться имеющимся опытом. Если вы говорите, что вам нужно быстро это сделать, то опытом образовательных организаций Санкт-Петербурга и конкретных педагогов, и через них уже, то есть вы уже какая-то часть работы уже будет выполнена.